Всем привет, друзья, с вами Патрик. Сегодня я научу вас свистеть. Просто складывайте губы вот так вот. Вот так вот. И дуйте, как будто вам я и... Нет. Я и нет. Я и нет, да. Я и точка нет. Короче, дуйте так, как будто вас сейчас только что кастрировали. Ну, поняли, да? Вот так вот. Я без зубы чел. Ты лох. Я выбил себе зуб. Ха. Я шел, подскользнулся, я обуглил. Упал, проснулся, зуба нету, да? Нет, я шел, подскользнулся. Упал, это проснулся, это зуба нету. Нет. Шел, раз, об уголок кровати. И нету зуба. Только кровь шла. Зуба нету, зато мозгов тоже нет. Зуба точка нет. Зуба точка нет. Нужно такой сайт придумать. Зуба точка нет. Ну ладно, второй способ свистеть. Что я говорил насчет вот этого? Шприц. Засунь его себе В жука. Так, второй способ свистеть. Ты куда пошел? Ты куда пошел? Вообще-то Я берешь. поставил лайк. А, хорошо. Второй способ свистеть. Посмотрите на это лай. Долбай. Не буду лучше выражаться при вас. Вдруг вы мне лайк не поставите. В комментариях напишите вот так вот. Вот тебе. Хотя бы в комментариях напишите, ставьте лайк. Вот так вот. Какой-то палец вверх поставьте. Или хотя бы напишите. Я ставлю тебе флаг. Короче, второй способ свистеть. Блядь. Ну вот, это второй способ. Два способа, даже три. Третий я не знаю. Ну ладно, всем пока, друзья. С вами был Антон и Ростик. Я тебя вижу, гад. Ладно, всем пока.